песни о России, танцы и художественное слово. В научно-техническом центре «Звездочка» состоялся гала-концерт 22-го фестиваля флотской эстрады «Беломорские звезды». Здесь же состоялась церемония награждения конкурсантов. Преданность зрителей очередной раз доказала – фестиваль пользуется большой популярностью. Фестиваль «Беломорские звезды» на Северодвинской сцене уже в 22-й раз. Участники – военнослужащие Беломорской военно-морской базы, представители МВД и МЧС России. Впервые в роли конкурсантов ученики морских кадетских школ. Я очень довольна, я в восторге от организации, я в восторге от того, как выступают дети. Великолепный концерт, самодеятельность шикарная, хорошая постановка. Радует то, что выступают наши северные звезды. Они действительно звезды, это жемчужина, и мы очень рады этому. 20 конкурсных номеров оценивала компетентная жюри. В его составе музыканты, специалисты по вокалу, хореографии и художественному слову. Все-таки выступают не профессиональные артисты, но тем не менее они должны показать навыки умения выступать как артист. Для этого их к этому готовят в течение месяца перед конкурсным концертом педагоги научно-технического центра звездочка и другие. Костя и Арина свои силы на фестивале «Беломорские звезды» попробовали впервые. Их номер жюри оценивала первым. Ну, я профессионально никогда, только для себя всегда пел. У нас в части приходили отбирали на кастинг, спросили, кто хочет, я решил попробоваться. Ну вот выбрали. И в принципе, не жалею. Очень даже понравилось. Очень хорошо, что пошел. Первый раз очень понравилось. Я не знаю, здорово. А Зори здесь тихий мальчик, прям душу запал мне. И мальчик, который читал стихотворение про войну. Тоже очень понравилось. Замечательно, отлично, клево. Все номера вообще здорово, красиво. Все номера мне понравились, не могу выделить. И солисты, и танцоры. Здорово. Особый гость Александр Пушкарев. Сегодня зам губернатора Севастополя. А 20 с лишним лет назад один из первых организаторов фестиваля. Я впервые пришел сюда с кораблем, с экипажем мы прибыли после ремонта в 1984 году. Мне город искренне понравился. Я был в должности здесь заместителя командира Беломорской военно-морской базы. И с руководством от Дома культуры мы организовывали, искали таланты и давали возможность людям проявиться. В будущем году в Северодвинске зажгутся новые Беломорские звезды. Анастасия Пшеничникова, Денис Богданов, вестник Северодвинска.